хотелось бы поговорить, кто я такой, хотя я уже говорил, но может кто был, откуда, откуда мы взяли, что делать будем, Алло. что после, что, что будем делать, что сделали, поэтому я думаю, вы все в курсе, да, <соединяющие> что у нас не только яш кандидат, правильно? Да. Есть у нас оппоненты. Она сказала, что она долго да. работает сегодня. Их там 30 человек в общем. А кто эти люди? Пойдем. Это вся наша бывшая подольская администрация. Дочь вы знаете, нет? Да, да, да. Это Романенко, там вот эти все замы. Давай, Это давай, не нам. кандидаты. Действующая пошли, сегодня пошли, администрация хорошо. подольская. Там тоже есть кандидаты. Да. Бывший мэр, э, мэр наш Сан Саныч, тоже кандидат. Черновецкого Чего замы, мешкота. тоже кандидат. Я просто Шри. к чему это все говорю? Публика вся. Она, знаете, э, кто эти, эти люди, они у нас были во власти. Кто 20 лет, кто 10, кто 5. Но смысл заключается в том, что эти люди были очень долго при власти. И все, что они сделали? А мы видим, наверное. Не сделали. Нет, ну да почему? Они, они что-то сделали. Что сделали. Ну, для что ну для себя что-то сделали. Ну да что-то Поэтому я хочу вам да. сказать только одно, что я не был этим кандидатом, я не был этим депутатом до да. этого или чиновником. Да. А не потому, что у меня мозгов не хватило, как у них. А потому что мне это вообще не надо было. Да. Я занимался строительством и занимаюсь. Да. Поэтому для того, чтобы зарабатывать деньги, идти во власть не надо. Почему, надо почему сегодня вам это надо, Иван Константинович? Если хотите поприсутствовать, присутствуйте, можете для своей партии заодно поснимать. А, а рассказывать мне, что говорить, я сам знаю. Вот закончится, потом будете задавать вопросы, даже от ваших от ваших ну, э, ну, Партий, которые представляют некоторые здесь съемщики. Так я вам скажу, что я никогда не был этим чиновником, и мне не надо было зарабатывать деньги, как зарабатывали до этого. Я иду во власть не для того, чтобы зарабатывать, а для того, чтобы проконтролировать то, что происходит у нас в нашем районе. Я уже говорил за детские площадки, это то, что я сделаю за собственные деньги, ну не за бюджетные. Потому что с бюджета их никто не выделит туда, поэтому у нас же спорт он никому не нужен. Это брошенное направление таким образом, что сегодня спорт у нас он остался как выживающий вид. У нас только футбол, да? Вот только футбол. Шевченко придет. А, у нас только не, я думаю, что не придет.